Жизнь великого поэта Сергея Есенина была коротка, всего 30 лет. Из них на зрелую творческую деятельность выпало 12 лет. Однако сделано за эти годы было столь значительно, волнующе и самобытно, что потребовались многие годы, чтобы разобраться в его поэтическом наследстве. 21 сентября по старому стилю, 3 октября по новому стилю, в 1895 году в небогатой крестьянской семье в деревне Константиново Рязанской губернии родился мальчик, желтоволосый, с глазами, как синь Рязанских гор. Никто не думал в тот день, что родился большой поэт, который подарит миру свои неповторимые стихи. Поэзия Есенина была богата песенными стихами, мелодия его произведений бесконечна, русская. Она сестра народной песни, которая с есенинской поэзией связывает тончайшие нити. Детство Сергея Есенина прошло в селе Константиново. Сначала в доме бабушки, а затем в доме деда по материнской линии. Бабушка поэта была искусной сказательницей. По вечерам в доме собирались дети, нищие, и все слушали сказки. Дед Федор Андреевич любил загадывать загадки. Также он пел песни. В доме деда прошла, пожалуй, самая лучшая пора детства. Учился Сергей Есенин сначала в Константиновском училище, куда поступил в 1905 году. Есенин занимался легко, по праву считался одним из самых способных учеников. Окончил он школу с похвальным листом. Способности, проявленные Есениным в Константиновском училище, побудили родных поэта устроить его в 1909 году в Спас-Клепецкую школу. По окончании ее в 1912 году Есенину было присвоено звание учителя школы грамоты. Здесь же началась важная эпоха в жизни поэта. Здесь он впервые по-настоящему занялся поэзией, мечтая всю душу выплескать в слова. В 18 лет Есенин поступает в Народный университет Шанянского. Здесь он пробыл всего 1,5 года и снова уехал в деревню. Он создает новые и переделывает старые стихи. Стихотворение Есенина о Родине – главной теме по его творчеству. Родина, Россия была для Есенина началом всех начал. Даже имя ее он произносит с восхищением – Россия. Какое хорошее слово! И роса, и сила, и синее что-то. Большой притягательной силой обладают и стихотворения Есенина о любви. В них запечатлено человеческое страдание и радость от восхищения любимой. Как и у каждого поэта, у Есенина были музы, женщины, которые вдохновляли его на создание шедевров любовной лирики. Вот некоторые из них. Анна Изрядова, Зинаида Грей, Надежда Вольпе, Айседора Дункан, Шагане Тальян, Софья Толстая. На смену плодотворному периоду литературной деятельности Есенина пришла полоса душевного кризиса. Много передумал и перечувствовал Есенин в то время. Уже началась травля на крестьянских поэтов. Одинок и непрекаян был Есенин в последние месяцы жизни. Ослабленный болезнью, он не выдержал очередного приступа депрессии и в Ленинграде в гостинице «Англетер» ночью 27 декабря Сергей Есенин ушел из жизни. Давайте послушаем некоторые его стихи и песни. Еду тихо,
слышны звоны под копытом на снегу. Только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимкой дремлет лес под сказку сна. Словно белою косынкой повязалась и сосна. Понагнулась, как старушка, оперлась на клюку, а под самой макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь, простору много, валит снег и стелет шаль. Бесконечная дорога убегает лентой вдаль. Отговорила роща золотая, березовым, веселым языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть? Ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет и вновь оставит дом. А всех ушедших грезит конопляник широким месяцем под голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавли относят ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красный, но никого не может он согреть. Не обгорят рябиновые кисти, от желтизны не отпадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время, ветром разметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увяданье золотом охваченный, я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце, тронутое холодком, и страна березового ситца не заманит шляться босиком. Дух бродяжий, ты все реже, реже расшевеливаешь пламень уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств. Я теперь скупее стал в желаниях, жизнь моя, или ты приснилась мне, словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны, тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло просвесть и умереть. Сергей Есенин. Деревенская лирика. Хороша была Танюша. Хороша была Танюша, краше не было в селе. Красную рюшку по белу, сарафан на подоле. Во врага за плетьми ходит Таня вечером. Месяц в облачном тумане водит с тучами игру. Вышел парень, поклонился кучерявой головой. Ой, прощай ли моя радость, я женюсь на другой. Побледнела, словно саван, схолодала, как роса. Душегубкой змеей разлилась ее коса. Вы ли, парень синеглазый, не в обиду я скажу, я пришла тебе сказаться, за другого ухожу. Не за утренние звоны, а венчальный переклик. Скачет свадьба на телегах, верховые прячут лик. На кукушке загрустили, плачет Танин родник. На виске Таня рана от лихого кистеня. Алым венчиком край венки запеклись и начали. Хороша была Танюша,